загорели воды, он исчезнуть готов от порыва ветра. Беззащитные дворцы необъятные, плывут и плывут на зарю острова. В тихом свете луны, видя странные сны, этот город стихи превращает в слова. Сколько не сказано троица слов, мираж, сотканный ливнем и днем из воды света, как стремительно в нем перламутровым сыном истекает лето, и вплывают стихи от Филады мостов, невесомость оград, утрешенный садов, по течению реки глубокие, в этом самом нездешнем из всех городов. Начало.